Так, ребята, сейчас мы поедем на чертово городище. Мы были в туалет, ходили, это целая информация. И тут Под наш кустиком. звук поднялся. И сейчас на мой канал будет правда. Да. Только я устрою. Да, ребята, да, это все просто... Я вылезти не могу. Вот так. Я, ребята, вылез. Он входит в тридцатку сохранившихся городов Восточной Европы. И начинаем мы наше путешествие с улицы Казанской. Она была открыта в 1780 году по федеральному плану. Движемся мы вверх на Елабужское городище. Также в нашей программе сегодня посещение музея-усадьбы Надежды Андреевны Дуровой. Также мы пообедаем в интереснейшем месте в кафе «Серебряный век». Это очень Посетим важная портомоне, информация. где вас ждет, как мне объяснили, печати на мыло и мыльные пузыри. А также посетим художественный салон «Наш музейный магазин». Улица Казанская имела в основном торговый характер. Сейчас вы можете видеть здания, которые с 19 века облик свой не поменяли. Сейчас мы движемся Да, дальше. ребят, я тоже снимаю. Видим с вами Александровский парк. Почему же он так и Спасибо. назван? В честь Александра II. В этот год он короновался, а Елабуги это знаменательное Очень вкусный. событие решили отметить за 35 лет. На этом кладбище похоронены знаменитые династии купцов, такие Вкусно. родители Вкусная вода? Шишкина. Но также эта территория является окраиной нашего города. То есть дальше город Мы не попробовали строился. кит-кат Дарк. Надежда Андреевна Дурова родилась в городе Херсон. Это современная Украина. Родилась в семье офицера. Воспитанием ее занимался отец, помощник отца, денщик, и привил ей такую огромную любовь к лошадям, что она была без ума от военной службы и от лошадей. И, конечно же, на одном из И вечеров в напишите, 1806 году Орел. она сделала Орел все, что или присягнула Орел? казачьему полку. Сняла женское платье, косы свои отрезала, переоделась в мужской костюм и присоединилась к казачьему полку. И взяла себе имя Александр Соколов. С этим именем она служила. Но случилось большое событие в ее жизни. Она спасла офицера. Александр I об этом узнал и пригласил ее к императорскому дворцу. Конечно, он первый раз Вот ее сама ругал за то, что Елабуга. она непозволительно взяла себе мужской костюм и имя. Но Кстати, покажи. похвалил за то, что она спасла офицера и дал ей собственное имя. И она начала, и у нее появилось имя Александр Александр. И попросил ее Вторая часть это вроде у имя не перечить, чтобы она его А у с меня честью третья вроде. носила. С этим именем она похоронена у нас в Елабуге. Но на надгробной плите написано ее имя, данное при рождении. Но все воинские почести были сохранены при погребении, да. Движемся мы теперь с вами по улице Нефтяников. Это самая длинная магистраль нашего города. В 50-е годы в нашем городе было обнаружено черное золото, нефть и газ. И вот эти домики, которые вы можете видеть в правое и левое окошко, вот начали отстраиваться. Вы представляете, какой путь мы с вами проехали, и только сейчас начал город строиться в 50-е, 60-е годы. То есть все остальное было пустырем. Ребята, будьте Они так настроены. заселяются, город растет. В 80-е, 90-е годы на территории нынешней экономической зоны строится тракторный завод. Позже ГелАЗ. У вас КамАЗ, у нас ГелАЗ. Город ГелАЗ, продолжает расти. Все, что было построено в 19 веке, народом обживается. В особняках купцов располагаются детские сады, магазины, больницы. А связано это было тем, что в нашем городе советская власть остановилась не сразу. Очень с тяжелыми последствиями. И была советскими властями, конечно же, наказана. Денег на строительство объектов не выделялось никаких. И елабужанам пришлось все эти объекты Пробуйте вы, да. сохранять в том состоянии, в котором они были. И поэтому наш облик нашего города с 19 века не меняется.
Продолжаем мы движение по проспекту Нефтяников. Назван он так в честь нефтяников, которые буквально пару лет назад отмечали свой 60-летний юбилей. И улицы Коммунистической Ленина были переименованы. В левое окошко вы видите